Ну, здравствуй. Здравствуй, братан. Коль не шутишь. Пойдем, тебе беседа есть. Ага. Да. Очень серьезно. Да мне сказали, что мой ствол у тебя. И ты мне... Ствол мой у тебя. У тебя твой ствол был. Мы уезжали. Но Ну, у Энфила. да у меня нету твоего ствола, Паша. Че, слышь, ты мне сказал, что ты его забрал, чтобы мне его отдать. Зачем я его брать буду? Ну для чего вот нужен? Шутить давай не будем. Ну вот он же твой ствол. Нет, это новый. Ну у меня нету твоего ствола, Паша. Ты че? Упал. У меня нету твоего Упал, ствола. говорю. Я говорю, упал. Я не буду Бегом. падать. Я не буду падать. Упал. Я не буду падать. Я не знаю, где твой ствол. Мне сказали, что ты его забрал. Кто тебе сказал? Да не важно. Мне сказали. Да зачем у меня твой ствол нужен? Вот ты сам подумай. Еще раз. Ну, так быстро. Мне не нужен твой ствол. Зачем? Я не знаю, где твой ствол. Вот как бы я вот мог бы у тебя его взять, да? Когда были маски-шоу, Ну, у меня его ствол вытащили, положили на стол. ну и чё? Но нету. Он вообще. оттуда исчез. Зачем он мне Последний из нужен? дома выходил ты. Ну зачем он мне нужен? Вот сам посуди. Слушай, я тебе в прошлый раз звонил. Ты мне сказал по телефону, что ты его забрал и хотел мне отдать. Я Были? тебе его не говорил такое. Ты чё? Я только сейчас говорил. Я не говорил тебе такого. Ладно. Я не буду падать. Падай, Я не буду падать. падай, Нет, падай. нет. Ну чё, Саня, До завтра. давай, Ладно. едь. Взял я на мотоцикле, Олег. Ну, а ты как хотел. Ага. Здравствуйте, ребята. Я вас рад приветствовать на борту нашего лайнера, который совершает полет из ниоткуда в никуда. Блогер снимает. Да. Обалдеть. Ребята, я очень рад, что вы приехали ко мне в гости. Да ты чё? Да. Они в что-то скажешь в ответ. Ага. Гостеприимство. Молодец, хоть не пьет. Проходите, люди добрые. Все, давай. Сейчас мы, уважаемые подписчики, с Олегом сгоняем в магаз, а Таня пообщаются пока с Катей. Ну, это их не женский секрет. А мы сходим, прогуляемся. Ну.
Вот так вот, уважаемые Саша, ну не надо. джентльмены. Стрелку тут, короче, набили. Пришли девчонки нам покушать приготовили. Туда-сюда, котлетки-мотлетки. Вот вы видите, у нас вот тут. Блогеры съебали. Да. Но. Девчонки у нас хохотушки. Танюшка хохотушка. И Катюшка, посмехушка. Ужин почти уже без съели. Да. Остатки остались. Катюшка спит на кровати, а я, как верный пес, Зачем это ты говоришь? сплю на полу, сторожу ее, чтобы не пришел бабай, ее и не украл. Ну вот, я приобрел новый секретик. Все ключи новые. Сейчас начинаем устанавливать. Маленько он, конечно, длиннее будет, чем старый был. Так. Ух ты. Ах ты, бляха-муха. Сейчас. Ключом маленько надо. Ну теперь. Ага. Да. Хуя не вижу. Так. Ага. Вместе. Сейчас. Оп. Оп. Ага, все. Вот и что короче стали. Вроде бы как так. Маленько длиннее его, чуть-чуть, но он внутри будет маленько торчать, не страшно. Там его не видно с той стороны, так что сегодня будет ништяк. Сейчас завершаем версию. Сделаем все. Так, нет, с этой стороны попробуем. Ну вот и все, как родной, как будто отсюда и был. Ну вот как это говорится, фраза, дело мастера боится, да и только. Так что, Безумный Паша с вами. Вот так вот придумки. Вот просто простейший маленький столик. Быстро, экономно. И, как Санька говоришь, Практично. ты уже не закроешь. Практично и супер практично. Ну чего вы так сидите, музыку включите, ну. А что делать-то? Танцевать, что ли? Да. Вот так вот получилось, ну здорово.